актуальный блогер кто? Актуальный блогер — это человек, Нохчи, чеченец, который любит, переживает о своей родине, заботится о ней и пытается осветить все стороны непосредственно ее жизни. Почему мы не имеем права на легкомыслие в социальных сетях? Мы это именно чеченцы. Я считаю, что здесь в первую очередь ментальность, характер на протяжении долгого времени, который тысячелетия складывался. И сегодня мы не можем себе позволить легкомыслие и той самой вседозволенности, которая есть в других. Я, конечно, не осуждаю блогеров других регионов, но мы себе не можем этого позволить, потому что даже в простой элементарной одежде мы должны поддерживать уровень, показывать культурную и нравственность. Само собой, это снова же не говорит ни о какой цензуре, но человек, особенно мужчина, он должен уметь себя держать, и поэтому мы, если это не специализированный контент, в данной ситуации как КВН, будь то, я имею в виду, или там, я не знаю, какое-то юмористическое шоу, в остальных случаях, конечно же, мы должны придерживаться своей культуры, своих традиций. Это дело даже не в консерватизме, а дело в том, что мы должны воспитывать целое поколение. Сегодня большинство поколения будет ориентироваться на таких людей, как ты, или на наших блогеров. И если они себе будут дозволять и говорить все, что угодно в своих социальных сетях, само собой, молодежь будет то же самое. С чем не стоит связываться чеченскому блогеру? Чеченскому блогеру не стоит связываться ни в коей мере желтой прессой. То есть непроверенной информацией, которая недостоверна и неправдоподобна. Нужно 10-20 раз лучше перепроверить и потом только публиковать. Вы имеете какой-либо опыт в этом деле? Да, конечно. К сожалению, буквально недавно, неделю тому назад, я был введен в заблуждение. Это моя вина полностью. Почему? Потому что поступило сообщение от моих подписчиков с видеоприложением, где происходила некая разборка представителей кавказской национальности и такой ультраправой группы, таких как группировки Skinhead, где они разбираются, и сотрудники Росгвардии не мешают разбираться им один на один. Само собой, озвучка была на родном языке, мне сказали, он говорит, «Арвайни глячу», то есть наш. Я опубликовал, что вот Skinhead, который лютой ненавистью ненавидит кавказцев, получил там от представителя. Дальше, я указал, что вот они подрались, и вот показал, что и сотрудники полиции или Росгвардии, я не знаю, повели себя тоже как оставили людей разобраться, и после небольшой потасовки все закончилось. Буквально после того, как, вы знаете, самое актуальное у блогеров быстро первым загрузить и ознакомить всех, тема получилась так, что мне начали писать и говорить, что тот, кто дрался, он является другой национальности. Проблема была именно в том, что я описал проблему с указанием национальности представитель нашего народа. И где начали уже снизу меня говорить и писать, что нет, он не представитель нашего народа, что он проживает в Дагестане. Буквально минут через 40 я данное видео убрал, но в соседних пабликах, то есть таких же блогеров, которые с соседнего региона, опубликовали данное видео с некой иронией, сарказмом и с тем, что якобы вот человек приписал, хоть он не является чеченцем. Дело в том, что я сразу же видео удалил, буквально где-то через полчаса или час, написал тем, которые скрины я получил скрины, отправил им директ, сказал, что вы поспешили, я был введен в заблуждение, что я удалил данный контекст, поскольку это не является правилом моего блога, где я категорически против того, чтобы размещать неправдоподобную информацию. И он на что мне ответил, сказал, что он тоже. Дело в том, что получилось, как разразилось вот это дальнейшее, что нельзя позволять нашему. Мне точно так же, как ему скинули скрин, вот посмотри, как обсуждают тебя дагестанские блогеры. Грубо говоря, там дагестанские, разницы нету, любой кавказский нация. Там было написано, и я ему отправил, говорит, зайди на мой паблик, я тоже удалил.
только закинули, и мне скинули новость про них, что они так обо мне плохо, и им закинули про меня. Вот так и получается какое-то противостояние, оскорбление и разжигание межнациональной розни, что на Кавказе, само собой, мы не можем допустить, и особенно чеченцы. Поэтому я прошу и призываю каждого, что чеченский блогер не имеет права загружать информацию или любое видео, не имея на то хоть какие-либо доказательства и подтверждения. Если косвенно, нужно указать косвенные доказательства, если прямые доказательства, прямые. Смартфон — это болезнь или нет? Да, болезнь. Это болезнь 21 века. А телефон? Телефон нет. Телефон это уже уходит, как и, не в обиду, конечно, телезрителям, как и телевидение, оно потихоньку уходит на второе место. Я благодарю вас за интервью. И вам большое спасибо.